Слышали ли вы, что физиопроцедуры помогают при кашле? Часто после пневмонии и при длительном кашле назначают электрофорез, УВЧ, магнитотерапию. Но вот вопрос, работает ли это? Многие из этих методов вообще не имеют доказательств эффективности. А такие как ароматерапия, массажи, грязи, ванны с резкими запахами, наоборот, могут провоцировать кашель. Это было начало рубрики «Все про кашель». Присоединяйтесь, чтобы не пропустить новые факты о кашле.